Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас на обзоре чайник ARG LL-B588. Чайник произведен из экологически и термически стойкого стекла. Основание из прочного материала и ненагревающаяся ручка дополняют необычное решение для чайников, а подставка центральным контактом способствует его вращению на 360 градусов. Изысканный корпус из натуральных материалов станет стильным дополнением вашего интерьера. Стекло устойчиво к воздействию высоких температур, способно сохранять свои свойства при нагревании. Объем 1,8 литра и скрытый нагревательный элемент.